Ветерани війни в Афганістані закликають місцеву владу перестати ділити посади та об'єднатися перед зовнішньою загрозою революция победила для того, чтобы предыдущая группа, которая была власти, стала на этом этой революции опять здесь. То есть реально перезагрузки власти не произошло. Да? Прекратите делить власть. Этим вы займетесь тогда, когда мы закончим внешнюю агрессию. Мы пока делили портфели на уровне страны, да? потеряли неделю. За эту неделю, вот видите, в какой стране мы уже сейчас живем. Поэтому сейчас необходимо сделать паузу в своих амбициях прийти за них какие-то должности. У Минске также не розуміє новых призначений и желания бизнесменов идти у владу. А что занимать бизнесмену должность? Зачем? У тебя же бизнес есть. Зачем депутату занимать? Мы же говорим о разделении ветви власти, да? законодательной, исполнительной, судебная. Что вы объединяетесь? Какой смысл? Что ты идешь на 3000 тысячи зарплаты туда, да? или на 4, или даже на 15 тысяч? Почему представитель партии, которая заняла 6-7% на выборах, оказывается у нас у руля всей области? Много вопросов. И у нас много претензий ко многим здесь. Но сейчас речь не об этом. Мы об этом не будем сейчас говорить, мы не будем сейчас педалировать ситуацию на эту тему, потому что у нас есть, э, у нас есть опасность. Опасность нашему, нашей государственной зависимости. Афганцы кажут, готовы допомогти местной власти. Также они звернулися до своих військових побратимів из России, чтобы ті підтримали их и запобігли кровопролитию. Мы должны поддержать порядок в городе, помогать местным властям, чтобы не разрушить ничего, а создать, помочь работать. Не дестабилизировать, а помочь. Обратились к нашим побратимам в России вот, и призывали к клонним действиям, чтобы не было кров. Во всей Украине около 165 тисяч воїн авганців. Ми хотимо все приостановити для того, чтобы было хорошо всем люди, щоб не боялися. Звернення до своїх військових побратимів афганці зачитали на позачерговій сесії обласної ради. Мы с вами оказались на пороге брати войны. между нашими народами. Этого категорически нельзя допустить. Военное вторжение в Крыму, совершаемое сейчас российскими вооруженными силами, является открытой военной агрессией и вмешательством в внутренние дела Украины. Мы просим всех вас, наших боевых побратимов, ветеранов афганцев и весь братский народ России повлиять на свое руководство с тем, чтобы не допустить войны между нашими странами. Нам нечего делить и нет никаких причин воевать между собой.